Человек дышит просто. Вот, вдох, выдох, да. Теперь я зажимаю подъязычную. Отпускаю подъязычную. Пациент просто дышит. И в этот момент важно понять, что зажатие подъязычной кости вызывает храп. Если вы ее правильно будете прорабатывать, вы не будете храпеть, иншаллах. Одна из причин. Как убрать храп? Прорабатывая мышцу подъязычной кости. Наносите масло, либо мазь на руки, и вот такими мягкими движениями начинаете прорабатывать подъязычную кость. Вначале может быть болезненно, постепенно надавливание усиливается. Тут сюда не надо спускаться, да, вот в области подъязычной кости. Потом постепенно вы приплющиваете мышцу и работаете круговыми движениями. Потом разводящими движениями в сторону, вот таким вот образом. И все, в принципе, на этом и будет складываться. 5-10 минут, 20-30 повторений, то есть на одном месте. Можете считать, можете просто делать. Таким вот образом вы ее проработаете. Также подключите массаж живота. Ролик у меня есть в инстаграме, как делать массаж живота. Расслабите, и храп с дозволения Аллаха пройдет. Но еще третий фактор есть, это стресс. То есть старайтесь не стрессовать. Ложитесь вовремя спать, питайтесь нормально, и все будет хорошо с дозволения Аллаха.